28 августа православные отмечают праздник Успения Пресвятой Богородицы. Это одна из 12 главных и древних дат христианства. В этот день в Запорожском СИЗО впервые провели крестный ход для духовной поддержки заключенных. Свидетелями церковного действия стали и наши корреспонденты. Для 520 заключенных, находящихся в стенах Запорожского изолятора, такой молебен с крестным ходом прошел впервые. Провел его духовник СИЗО протоиерей Виктор. Цель крестного хода, чтобы вокруг этого места, где сосредоточены жизни людские, и здесь кто отбывает свой срок, и тех, кто работает здесь, то есть это внутренние войска, вот, чтобы было спокойствие, был мир, не было никаких чрезвычайных происшествий. Сотрудники изолятора отмечают важность таких мероприятий для душевного спокойствия заключенных и сотрудников. Это мероприятие «Крестный ход» у нас сделано впервые в Запорожском следственном изоляторе. Сделано для того, чтобы наши осужденные и последственные, которые сидят в Запорожском следственном изоляторе, это аж осужденные, чтобы этот весь негатив уходил за пределы его. Крестный ход обошел территорию СИЗО, осветив ее.